действительно есть, значит, позиция российской стороны относительно того, что, значит, законодательство Республики Абхазия не отвечает, значит, нормам нашего союзничества в части, значит, осуществления экономической деятельности. Что имеется в виду непосредственно? Первое. В законодательстве Российской Федерации есть норма, она была внесена в 2022 году, которая предусматривает, что экскурсионную деятельность на территории Российской Федерации могут осуществлять только граждане Российской Федерации, ну, естественно, прошедшие соответствующую аккредитацию, если иное не предусмотрено международным договором. В законодательстве Республики Абхазия в 2022 году также в инициативе, я так понимаю, и профессионального сообщества и депутатского корпуса были внесены изменения, которые предусматривают, что экскурсионной деятельностью непосредственно на территории Республики Абхазия могут осуществлять только граждане Республики Абхазия. В принципе, исходя из того, как описано и в одном законодательстве, и в другом, можно сказать, что норма зеркальная, за исключением одного важного обстоятельства. Граждане Республики Абхазия также являются в основной своей части гражданами Российской Федерации. Соответственно, в отношении граждан Республики Абхазия та заградительная норма, которая есть в законодательстве Российской Федерации, не распространяется. Правильно Дмитрий здесь озвучил, что при этом есть одно условие, что граждане Республики Абхазия, имеющие гражданство Российской Федерации, могут быть допущены для проведения аттестации, но осуществлять свою деятельность могут только непосредственно по месту регистрации. То есть, к примеру, если гражданин Республики Абхазия сегодня имеет регистрацию к примеру, в Сочи, в Москве, неважно в каком регионе, он может быть допущен к аккредитации. В абхазском законодательстве такой нормы нет. Это основная причина, по которой у нас есть, значит, предложение российской стороны вступить в переговорный процесс по, значит, соблюдению такой нормы. Изначально предложение было о том, чтобы вносить изменения в законодательство Республики Абхазия, которое позволяло бы, в данном случае российским гражданам, осуществлять здесь экскурсионную деятельность. Сразу хочу дать небольшую оговорку, что здесь речь идет непосредственно не обо всей экскурсионной деятельности, только о категории, значит, предпринимателей, которые классифицируются как гиды-перевозчики, которые на автотранспортном средстве вместимостью менее 9 мест совмещают в себе фактически функции водителя и экскурсовода. Это касается вот конкретно этой категории. Соответственно, значит, абхазская сторона в рамках рабочего совещания, которое было здесь в июне месяце с участием представителей Минэкономразвития, озвучила свою позицию, что мы не считаем возможным вносить изменения в законодательство Республики Абхазия, потому что в данном случае, если может речь идти о международном договоре, то законодательство Республики в этой сфере менять нет необходимости. Это можно регулировать в данном случае международным договором, который должен пройти ратификацию в Народном собрании парламента Республики Абхазия. Таким образом, вопрос о внесении изменений в законодательство Республики Абхазия на данном этапе вообще не рассматривается.